Снегурочка, подслушивай почаще горячие губавы речи. Время узнать тебе, как сердце говорит, когда любовь и загорится. Учись у ней любить и знать, лень не детская любовь нужна. Прощай. Обманута, обижена, убита, Снегурочка, о, мать весна красна, бегу к тебе и с жалобой, и с просьбой. Тебя покинутая дочь, из тихих вод явись, услышать стоны и жалобы Снегурочки твоей. Снегурочка, дитя мое, о чем мольбы твои? Люди не дарами нам не сделать чешусь на прощание. Последний час без нас тобой тобой. С рассвета дня вступает Божий мир. Свои права и начинает лето. Чего тебе не достает? Любви! Кругом меня все любят, все счастливы и радостны. А я одна тоскую. Завидно мне чужое счастье, мама. Хочу любить, но слов любви не знаю. И чувства нет в груди. Начну остаться, услышу брань, насмешки и укоры за детскую застенчивость, за сердце холодное. О, мама, дай любви, любви прошу, любви девичьей. Дочка, забыла ты отцовое опасение, и Бог тебе погибнет. Мама, пусть гибну я, любви одно мгновение дороже мне, годов тоски и слез. Изволь, дитя, любовью поделиться, готова я. Твои дни неистощимы, любовью все в реке моей поделиться. Сними, одежду и умножь. Смотри, дитя, какое сочетание цветов и трав, какие привели. Цветной дым и запах приятный. Один цветок, который не возьму, души твои дерьмо и вреда. Живет тебе одно из новых чувств, незнание того. Одно желание, отрадное для молодого сердца, а вместе все возьми венок душистый, летящий стрел, диван аромат, одну струю, сожгутся чувства разума, и вспыхнет кровь, и очи загорятся, окрасится лицо живым смеяться, играющим, заколышет грудь желанная тобой, любовь тепличная. Ах, мама, что со мной? Какой красой зеленый лес оделся! Берегами и озером нельзя налюбоваться. Вода манит, кусты зовут меня под сень свою. А небо, мама, небо! Разлив зари зыбучими волнами колышется. Снегурочка, прощай, дитя мое, любовным ароматом наполнилась душа твоя. Кипучий восторг спасти тебя охватит скоро. Красой любовь и озеро зеркальным до той ты не любишься. Пока на юношу не стремится взор, тогда лишь вполне узнаешь силы и власть любви над сердцем. С первой встречи счастливым ты даешь любовью, кто бы не встретился с тебе. Но радость, дочка, тай любовь от глаз видимого солнца. Спеши домой немедленно, не вынуйся под ярым потоком рассвета. Вершины гор накрылся по золоту, и вскоре царь светил освещен землю. Беги домой, прошу, не спину. Я сокровище. Какое сокровище храню в груди моей? Ребенком прибежала Снегурочка в зеленый лес. Выходит девицею с душой счастливой. Полный отрадных чувств и золотых надежд. Снегурочка! Ах, встреча! Снегурочка, мои слабеют силы, всю ночь тебя ищу. Боишься ты? О, нет, не страхом полна душа моя. Какая прелесть в плечах твоих, какая смелость взора. Жадным слухом ловлю твои слова, боюсь поверить. О, милый, прости меня. Чего-то я боялась, берегла какое-то сокровище, не зная, что все, что есть на свете дорогого, живет в одном лишь слове. Это слово «любовь». Еще отрадных слов, еще!
и счастью не будет конца. Снегурочка твоя, бери в свой дом свою жену, ласкать и нежить буду, ловить твой взгляд, предупреждать желания. Но, милый, бежим скорей, укроем свою любовь и счастье от солнца, грозит оно погибелью. Погибну я, спасай свою Снегурочку. Дитя спасателя, твоя любовь спасения, и знаменьку на солнечном восходе низгиб тебя супругою покажет, и царский гнев правдивый укротится. Завет отца и матери, о, милый, не смею я нарушить. Вещим сердцем почуяли они беду, таить велели мне мою любовь от солнца. Погибну я. Спаси мою любовь, спаси мое сердечко, пожалей Снегурочку. Оставь ребячьи страхи, неведомые беды. Смотри, смотри, все ярче и страшнее горит восток. От яростных лучей укрой меня под тень склонившихся над озером ветвей. Ваш союз благословен обилием и счастьем. В богатстве и радости живите до последних годов своих сне детей и внуков. Печально я вижу торжество народное. Разгневанные я вила не кажется. Недоброе сулит обилен гнев. Неполный налив крепных зерн. Тяжелый год и жить без искупления. Великий царь, твоя жена мне была законом мне, и я его исполнил. Снегурочкой на благо. На брак твой господин. Охота ли девица Снегурочка, вручая жениху судьбу свою? Поешь ли ты с рукой есть или порту? Ах, царь, спроси меня 100 раз! 100 раз отвечу, что я люблю его. Ну что со мной? Блаженство или смерть? Какой восторг, какая чувство стома! Спасибо, мать, за... Благодарю за радость. Благодарю за радость. Скоро ты должна кассету кончить. Ну да. За сладкий дар любви. О, лей, в очах, в ушах твои чарующие песни. В очах огонь, и в сердце, и в крови, во всей огонь. Люблю и таю, таю от сладких чувств любви. Прощайте все, подруженьки, прощай, жених. О, милый, последний взгляд Снегурочки тебе. Снегурочка, обманщица, живи, люби меня. Не призраком лежала Снегурочка в объятиях горячих. Была тепла, и чула я, как сердце у нее дрожало человечье. От света дня бежать она молила, не слушала я ее мольбы. И как вещий снег растаяла она. Снегурочки, печальная кончина, тревожит нас не может. Солнце знает, кого крать миловать. Свершился правдивый суд. Морозы порождения холодной Снегурочки погибли. 15 лет она жила между нами. 15 лет у нас сердилось солнце. Теперь с ее чудесной кончиной вмешательство мороза прекратилось. Изгоним же последний стужи след из наших душ и обратимся к солнцу. И верю я, оно приветно взглянет на преданность покорных перендеев. Веселый лебедь, запой и лири песню хвалебную, а мы к тебе пристанем. Палящий бог тебя всем миром славит, пастух и царь тебя зовут, явись! Светлый сила бог горила, нет тебя в мире краше.
Спасибо.